Так вот, это смешная песня. А это была грустная. Хрум, хрум, скрипят проходя. И идем мы втихаря. Кругом ночь и луна. Ух, как хочешь вина. Подошли к объекту, тишина. Гришка. Чё? А ну брось папироску. Она ж не горит, Слава, ну что? Все равно брось, заметить могут. Хыр, хыр, спят сторожа. Темень вокруг, не видать ни шиша. Дерг, трах, между бровей. Им и нам так спокойней. Дерг, дерг, дверь под замком. Джик, джик, емы штырьком. Грудь верть, сняли замок. Брык, скок, с грешкой в ларек. Притаились по тьмах, сидим тихо-тихо. Гришка, чё? А ну посвети спичкой, где чё лежит? Так заметить могут. Не боись. Хрум вывели днищ. Любви нищ. Чир, диля, ой. Ну, наконец, пьем финище. Пить пьем, а закусим. Белый мясной лепса сломала. Ты, Гришка, как не русский. Хоть бы взял бы трохи закуски. Гришка, чё? Не вздумай вырубляться. Застукать нас милиционеры могут. Не боись, они все спят. Погодних роды, подскрязь, опер мне в глаз, Гришка, атас! Хрум, хрум, не видно низки, нас ведут в ментовку они, Гришка, чё как не мой, ух, как хочу домой. Кое-кто вспомнил молодость, да? Когда бывало и подломим и ларек, да? Самая содержательная песня, которую я когда-либо исполнил, Слава, честно. Григорий Лепс. Спасибо огромное. От чистого сердца поздравляю тебя. 10 лет – очень хорошая дата, очень хорошая дата. Я все никак не доживу. Спасибо огромное всем, что пришли на праздник моего друга. Слава, еще раз с днем рождения. Все, что можно пожелать такому симпатичному и хорошо одетому человеку. Дорогой.